Щодо нас, то у нас сьогодні я вважаю, що сьогодні була дуже хороша гра, і ми гра від гри, ми додаємо в чемпіонаті. Мені здається, що ми в четвертій чверті трішки розслабилися, але після того ми додали і все ж таки втримали перемогу, і це завдяки нашим силам. Добрый вечер Да, сегодня был Агрессивный Хороший баскетбол С таким характером Проявление характера с обоих команд Да, много борьбы Много, много агрессивности Нападений, защиты да. Я думаю, то, что нравится зрителям И какой баскетбол должен быть По ходу игры Да Первая половина была более-менее ровная, да, и где-то мы отрывались, но Гаверла нас всегда достигала и была очень близко к результату, да. Но третьей четверти мы сделали правильные выводы и правильно сыграли в и нападении, и как бы переломали игру, и наша игра уже была под нашей диктовкой. Четвертой четверти Гаверла проявила характер мы немножко как бы начали играть такие качели, то две минуты хороший баскетбол, то две минуты не особо, но в контексте того, что мы играем, да, играли в три, в три дня, две игры, я доволен своей командой, то, что как наша команда показала какой характер, как она проявила себя сегодня, да, и так что я думаю, что игроки хорошо работали, поработали, и хочу им сказать спасибо за это. И, конечно, наши фаны молодцы, что приехали и поддержать нас и давали нам дополнительную, дополнительную энергию. И как, как бы хочу похвалить Гаверлу, да, что они не, не сложили оружие. и даже в последние две минуты как бы появилась надежда, что, что игра может выровняться, да. И ну, ну, все-таки это не не было. Так что спасибо всем на третью четверть? Что именно вы поменяли в игре, что третья четверть там так удалась? Немножко мы поменяли защиту, да, потому что быстро набирали фол фолы, может быть не так агрессивно начали играть по всему полю, немножко агрессивность проявили больше вблизи кольца, вблизи там начиная с трехочковой линии. И нападение немножко мы разобрали, Гавелла меняла формы защиты, зону, там личная, да, и, и лично там играла с высоким степаутом, и как бы сделали 3-4 правильных а атак, да, напали как раз правильно и на человека, личную защиту и правильно на зону, и там появились свободные броски, и наши браки, игроки их реализовали, и это были главные, главные. Дякую, дякую да, спасибо, удачи все хорошо.